Вітаємо вас на Дніпропетровському державному в ефірі Час порад, програма, яка відповість на усі ваші запитання. Сьогодні говоримо про дієти, які будуть корисними для вашого організму. А у другій частині нашої програми майстер-клас. Що ми будемо виготовляти, розкажемо вам далі. Тож залишайтеся з нами! Новорічні свята вже закінчуються, тож слід подбати про себе і поговорити про дієти. І сьогодні у нас у студії дієтолог Анна Коваленко. Анна, добрий день. Добрий день. Новорічні свята це дуже гарно, і всі знають, що на Новий рік завжди дуже багатий стіл. Тож, це трохи, але все ж таки шкодить нашим фігурам. Сьогодні ми поговоримо про те, як позбавитися зайвих кілограмів, а також просто розвантажити свій організм. Тож розкажіть. В за все с чего начинать? Не можно же после того, как ели много, сразу же снизить свой рацион? Однозначно, после такого богатого рождественского и новогоднего стола нет смысла и нельзя сразу же резко урезать рацион питания. Я бы рекомендовала людям, которые хотят похудеть, делать это постепенно, то есть постепенно снижать общий суточный калораж блюд, которые они кушают вот в течение суток после Нового года непосредственно. И чего треба отмываться в первую чергу? В первую очередь классика жанра. Нужно отказаться от сладкого, мучного, от картофеля, от белого риса, от жирной пищи, от алкогольных напитков и пива, собственно. Это то, что в первую очередь влияет негативно на фигуру. Такий великий перелік усього, від чого треба зразу ж відмовитися. Да. Але як не нашкодити дієтам і своєму організму? Ну, в общем-то, я не підтримую само слово дієти, яке вже прижилось в нашому обществі. Я все-таки виступаю за правильне збалансоване питання, в якому клітка сита і повноцінно накормлена. Тобто вона при цьому отримує необхідний білок, для повноцінного функціонування своєї вода, повноценне количество жиров, углів, клетчатки, вітаміни і мінеральні комплекси і вода, естественно. Щодо води, як потрібно пити воду? А воду нужно пить небольшими глоточками, однозначно не залпом, и а, придерживаться все-таки определенного количества суточного, а, нормы, нормы воды суточной определенной. Это из расчета 30 мл на 1 кг веса, это при нормальном функционировании почек у человека определенного. Вот. Полтора литра в среднем это минимум, который необходим для полноценного функционирования организма человека. Но если присутствуют физические нагрузки или если это лето и жарко и повышенное потоотделение, то количество воды стоит увеличивать хотя бы на пол-литра еще. Чи можно пить воду с ранку и в вечере? Как до этого вы ставите? А, Натощак после подъема однозначно нужно выпить стакан теплой воды и через 20-30 минут покушать, хорошо позавтракать. Вечером где-то за час, за полчаса, за час до сна еще один стакан воды, но не залпом, маленькими глоточками, чтобы вода полноценно усвоилась организмом, клетками. А чем можно запивать ежу? Я бы не рекомендовала запивать еду, поскольку процесс пищеварения значительно усложняется, желудочные соки разбавлены, если мы пьем воду сразу же после еды. Я все-таки рекомендувала, якщо очень хочеться пити, то хоча б 30-40 минут видержать після прийому пищи. І тоді можна випити стакан води, але знову ж небольшими глоточками. Про продукти, які треба від яких треба відмовитися, ви нам розказали. Да. А які ж продукти треба залишити в раціоні або навіть збільшити їх кількість? Прежде всего, нужно оставить продукти багаті білком. чтобы обеспечить клетки полноценное питание. Также я бы рекомендовала оставить овощи и фрукты, поскольку это прежде всего источники клетчатки, которые точно также необходимы нашему организму, клеткам и, собственно, желудочно-кишечному тракту для полноценной работы и очищения. Также рекомендовала бы добавить витаминно-минеральные комплексы, поскольку сейчас, вот, особенно зимой, нет возможности получать полноценно витамины и минералы из овощей и фруктов, которые сейчас есть, поскольку их сезонных не так уж и много, и они не могут обеспечить нам нашу полную потребность покрыть в витаминах и минералах. От. зараз велика кількість різноманітних дієт, про які ми можемо прочитати як в інтернеті, так почути від подружок. Які дієти порекомендуєте ви? Ось, наприклад, вегетаріанська дієта, коли ми повністю виключаємо м'ясо. Чи можна таке робити? Я, в принципе, против э, таких диет, но раз уж мы об этом заговорили, в принципе, иногда это даже полезно делать. А, Для разгрузки организма, пили. да, как разгрузочную диету использовать, но опять же э, не более трех, ну, максимум пять дней и очень аккуратно смотреть, как на это будет реагировать организм, э, и человек будет себя чувствовать. И нет ли каких-либо противопоказаний по здоровью? Поэтому прежде чем делать вот такие вот разгрузочные дни или садиться на какие-то диеты, прежде всего я бы рекомендовала посоветоваться с врачом. А какие могут быть наслідки, если человек, в вирішила зробити решил сделать себе разгрузку и есть только овощи или фрукты? А, если э, овощи или фрукты человек в большом количестве употребляет, и у него присутствуют проблемы с желудочно-кишечным трактом, вполне вероятно, что у него появится вздутие кишечника. Это дискомфорт определенный, тракт, да. да, и ничего полезного оно за собой не влечет. Поэтому все-таки нужно было бы с врачом посоветоваться по этому поводу. Щодо молочних продуктів, mm -hmm. чи можна їх споживати у великій кількості. Наприклад, кефір, який має низький процент жиру. І людина хоче розвантажити свій організм за допомогою кефіру. Якщо їй хочеться їсти, вона п'є кефір протягом дня. Чи можливий такий раціон? Кефір продукт достаточно неплохой, але для здорових людей. І в определенному То количество. Тобто буде теж что Во-первых, кефир имеет повышенную кислотность. Соответственно, людям, у которых повышенная кислотность желудка, он противопоказан, потому что ну, противопоказан по здоровью. Это раз. Во-вторых, избыточное количество кефира может пагубно влиять на микрофлору кишечника. Поэтому тоже не стоит на него наседать сильно, так скажем. Вот. Если же это один день, то в принципе можно. Если человек здоровый, и у него нет проблем с кислотностью желудка или с кишечником, ну в общем, да, с желудочно-кишечным трактом, то в принципе это можно делать и это эффективно. Но опять же, я бы все-таки рекомендовала просто снизить общий колораж, суточный, потребление калорий, да, вот и все. Я достаточно много вариаций молочных диет. Угу. Яка из них на э, В принципе, довольно неплохая диета и на молоке. Тоже молоко дает хороший полноценный белок, соответственно, клетка сыта. В принципе, нет такого чувства голода, которое мучало бы и хотелось бы сорваться и пойти наесться. Но в то же время существуют проблемы такие, как непереносимость лактозы, молочного белка. Поэтому все-таки тоже нужно быть осторожным. Это раз. И во-вторых, молоко все-таки более калорийное. Поэтому вопрос снижения веса активного на молочной диете тоже все-таки еще вопрос. А як треба споживати молоко на цидиете. Сколько разив у день и сколько литря молока можно выпьете? Ну, в среднем при такой диете берется э, от полупроцентного до полутора процентного молоко. Э, берется в среднем полтора-два литра и вот это количество молока делится на 5-6 приемов. То есть ну, из расчета 2-3 часа один стакан пьется. Больше ничего не споживаем, а молоко? В основном молоко, да. Есть несколько вариантов таких диет. Добавляются еще овощи в перерывах между э, стаканами молока. Добавляют зеленый чай, но это уже вариации. Сама по себе вот такая диета молочная, это непосредственно молоко. Пол процента или полтора процента. Это для тех людей, кто обожает молочные продукты и также да, может пить молоко? Да. Это для тех, кто сможет действительно вот день-два высидеть вот на молоке и при этом не ощущать чувство голода и спокойно себя чувствовать комфортно эмоционально. Мова идет про коровье чи молоко, чи не так? Коровье, да. да. Какое еще молоко можно споживать при диете? Также отлично подойдет и козье молоко, но, к сожалению, наши люди как-то еще не устоялось, но мнение не привыкли к козьему молоку, поэтому отношение к нему неоднозначное. И все-таки день сидеть на молоке, к которому мы еще не привыкли, как минимум будет вызываться ощущение дискомфорта. Поэтому все-таки я бы рекомендовала, если мы уже решили сесть на диету молочную, то все-таки брать молоко, то, которое нам приятно пить, и которое мы пьем уже без мысли о том, что там и как там. А что до йогуртов? Какие йогурты следует споживать? Те, которые имеют фруктовые добавки, або те, которые их не имеют? Какие Йогурты однозначно более полезные, классические, без фруктовых наполнителей. И не, солодки, быть. и не сладкие, да, однозначно. Также стоит обращать внимание на процент жирности в йогурте. Вот. Он не должен превышать 2,5-2,8. Но 2,5-2,8, опять же, я бы не рекомендовала уже пить во второй половине дня. Но уже калории где-то да, да. на стегнах Або боках так? Это точно. Еще вот практика показывает, что очень хорошие детские йогурты. Все-таки там меньше добавок вот этих вот, которые погубно влияют на наш организм. Да, там процент жирности выше, вот 2,8. 2,5 я видела, но все-таки они более полезные, и сахара там нет, ну как минимум там сахар заменяется фруктозой, сахарозаменителем, поэтому они более полезные. И даже если они с наполнителями, то они более полезные, чем те, которые обычные с наполнителями. Что до цукру, дуже mm -hmm. дивно, але є ще і цукрові дієти, які включають в себе шоколад, шоколадні цукерки та безріч смачних речей. Mm -hmm. Що це за такие дієти дивні? Есть и такие диеты, есть шоколадная диета. Берется плитка шоколада и разделяется равными частями, опять же, на 5-6 приемов пищи. И позволяется, вот насколько я помню, еще чай тоже включается в эту диету. Я абсолютно не понимаю, честно говоря, этой диеты. Почему? Потому что люди, которые хотят похудеть, для них это просто как самоуспокоение. Если они очень любят сладкое, и шоколадная диета просто как оправдание выступает. На самом деле при этом э, люди, если их худеют, то они худеют только за счет того, что суточный колораж урезается. Что они как бы на диете, а все же таки да, едят но качество продукта здесь абсолютно отсутствует. Белок не получается, клетчатка однозначно не получается, витамины, минералы отсутствуют. Кормим организм только сахаром получается. А взагали шоколад, он же очень корыстный для здоровья. Очень полезен черный шоколад. Правильный но... черный. Да, да, с высоким процентом именно какао, но такой шоколад, как правило, горький, и диеты на практике, видела, вот девушки берут в основном молочный хотят, или такой черный, но что-то не особо горький, но нужно, если брать уже, то только натуральный черный шоколад. С высоким содержанием какао, минимум 72-75%. Его сложно найти на полках наших супермаркетов, но он такой есть. Просто нужно его искать и смотреть этот процент. Также вот относительно сахарных диет есть такая диета. Две столовые ложки сахара делятся на сутки. И каждые два часа предлагается теплая вода с определенным количеством сахара. 0,5 чайной ложечки. Например, и, допустимо, пить чай или теплую воду с сахаром. И вот так вот целый день. И в этом случае клетка снова, опять же, не накормлена. Если в случае с шоколадом мы хотя бы что-то полезное из черного шоколада извлекаем для себя. Так, то в случае с водой и чистым сахаром это абсолютно неприемлемо. Но опять же, рекомендуется в этом случае не вот этот вот рафинированный белый сахар, к которому мы привыкли, а сахарный песок. То есть темный коричневый сахар. А ще щодо шоколаду, він uh -huh. такий корисний і лише чорний корисний чорний, да? Так? Якщо людина притримується якоїсь іншої дієти, uh -huh. чи може вона їсти цей чорний шоколад? Чи не завадить вона з тому, що людина втрачає вагу? Uh, Взагалі, краще лучше все таки виключати шоколад і вся сладості как таковые. Но... в практике уже не один раз сталкивалась с проблемой того, что женщины все-таки не могут полностью отказаться от сладкого. Если они до этого длительное время кушали сладкое в больших количествах, то им этот шоколад просто необходимо оставить, чтобы не было срывов, чтобы не было стресса для организма, потому что стрессы такого рода тоже повлекут за собой набор лишнего веса. Поэтому я оставляю в программе питания при составлении, я оставляю вот, от 10 до 30 грамм шоколада в зависимости от количества, которое потреблялось до того, как ко мне пришли. Тем паче новоречные свята и да, да. шоколад – это незаменимый кожный день. В Новый год, да, поскольку присутствуют как минимум какие-то пирожные, тортики и шоколад, все-таки черный шоколад нужно оставить для сладкоежек, для наших. Якщо ми вибираємо шоколад дітям, вони ж їдять його також без міри. Потрібно також брати чорний, да? Надавати перевагу цьому шоколаду. А, лучше все-таки, да, вибирати чорний шоколад, але, опять же, слід реч, щоб у ребёнка не було проблем з желудочно-кишечним трактом, оскільки шоколад горький може попрідити. До речі, дуже така проблема цікава, коли зайва вага не у дорослої людини, яка може себе контролювати, а у дитини яку дієту ви порадите у цьому випадку? Uh, у дітей все таки uh, набор жира зв'язаний в першу чергу з тим, що в детському віці відбувається... очень активное размножение жировых клеток. И вот с самого детства оно у нас и закладывается. И вот с каким набором мы с детства идем, так мы продолжаем расти. Если мы кушаем неправильно, эти жировые клетки еще увеличиваются в размере, мы получаем, собственно, наше ожирение. Да? Вот. Первая ошибка родителей, которые хотят постоянно накормить детей. Во-первых, почему-то вот прижилось правило, сколько насыпали, столько и скушаем. И даже если ребенок не хочет, родители все равно заставляют, там, самолетиками там этими всякими различными вариантами игровыми все таки заставляют быть, доесть ела. да это раз во-вторых в перерывах между приемами пищи всегда присутствует сладкое то есть это как минимум печенье не говоря уже о шоколадных конфетах компотах с сахаром и так далее это даже если не говорить о том что основные приемы пищи как правило запиваются компотом и ребенок просто получает очень большую, большое количество калорий, которое в избытке является. Оно ему не нужно такое. И, конечно, он будет набирать вес. И вот поэтому уже даже в незначительно большом возрасте дети уже имеют проблемы ожирения. Что потребно сделать батькам в первую очередь? Цукерки не давать детям, вот снизить, возможно, уменьшить порцию, которую они годуют детину. Ну, для начала хотя бы нужно убрать конфеты. Понятно, что понятное дело, что это дети, и все-таки они сладкое хотят, так или иначе. Для детей это не так, скажем, фатально, да, как для взрослых, для фигуры эти все сладкие сладости. Конфеты в том числе. Да, немножечко можно им оставить, можно печенье оставить. Вот, но строго нужно нормировать порцию. Опять же, нужно просчитывать суточный колораж, который необходим ребенку для нормального функционирования организма, потому что если очень сильно урезать колораж, ребенок нормально развиваться не будет. Поэтому здесь все просчитывается индивидуально. И, опять же, просчитать общий колораж и не брать в избытке, то есть не делать порции, которые были бы в 2-3 раза больше, допустимые, собственно, для этого ребенка. Вот. Поэтому... Очень часто люди, у которых детки уже страдают такими проблемами лишним весом, да, обращаются к врачу-диетологу, и он им просчитывает уже непосредственно ребенку. Но все-таки, чтобы избежать этих проблем, нужно хотя бы заранее, ну, хотя бы перевести ребенка на правильные продукты, что уже, собственно, защитит его от таких проблем в будущем и сладкое урезать хотя бы немного. Захалик, когда Людина вы решила. Бути стрункішою і вживати лише здорову їжу, то і всю родину можна перевести на якийсь більш збалансований раціон. Тоді і проблеми з дітьми якось самі з собою відпадуть. Тому що я вважаю дуже складно, коли одна людина в сім'ї харчується лише овочами, а інша їсть усе підряд, так грубо кажучи, да, да, і тоді і є. є такий дисбаланс, коли одній людині хочеться. все и дуже сложно продерживаться диет. А у нас есть еще такие диеты, как рыбные. Там есть не. Достаточно угу. вкусные диеты. В чем их суть? На самом деле рыбные и мясные диеты, они являются наиболее простыми в переносимости. Почему? Потому что человек абсолютно не чувствует голода. Поэтому ему проще не срываться и сидеть на этих диетах гораздо дольше. Но минус в чем? В том, что белок, да, поступает. Клетка накормлена. Но минус состоит в том, что не поступает определенное количество клетчатки, нет витаминов, минералов. Соответственно, организм все равно дискомфорт ощущает. В чем состоят эти диеты? Берется 200 грамм ну, от 100 до 200 грамм белка, вот мяса или рыбы, да, порции. И вот таких вот 4, 4, от 4 до 6 порций на день. Вот. И поэтому организм, в общем-то, накормлен, и чувство голода не возникает. На таких диетах можно сидеть до трех дней, но опять же смотреть, как на это будет реагировать организм. Почему? Потому что если есть определенные проблемы с почками, то белок в большом количестве может спровоцировать обострение болезней. После того, как людина сидела три дни, например, на такой диете, mm -hmm. она повертается до своего обычного рациона. Mm -hmm. И зайва вага также повертается. Чи эти диеты как-то норму? По лишнему весу не могу сказать, что прям возвращается, если человек все-таки питается правильно. Если человек посидел на диете три дня и потом возвращается к своему обычному образу жизни, включая картофель, белый рис, сладости, мучной и алкоголь, естественно, лишний вес вернется и еще и прибавится. Вот. Но если все-таки соблюдать общий суточный колораж, необходимый для организма, и не превышать его, то вполне вероятно, что не вернутся лишние килограммы, а вес стабилизируется. Какие еще диеты для развантажения организма Вы порадуете нашим глядачам? Ну, я бы рекомендовала все-таки правильное сбалансированное питание, здоровое. Вот. Диеты, как таковые, я бы не рекомендовала. А що у нас є рідинні дієти? Uh -huh. Тобто людина п'є лише сок, лише воду, лише каву. Я uh -huh. правильно розумію? Є такі, чого наш народ уже не придумає. Є дієти на соках, але правильно це називається голодання на соки. Потому, поскольку это жидкость, пусть да, все-таки сок это витамины, минералы, да, которые мы получаем, наш организм это воспринимает, получает, но в то же время мы не получаем необходимое количество белка, необходимое количество жира, полезного жиров, да, клетчатки, то есть клетка не накормлена. Это раз. Во-вторых, если это сок, э, то это однозначно повышенная кислотность имеется. Э, людям с повышенной кислотностью желудка противопоказаны такие диеты категорически. Э, это раз. И во-вторых, э, при гастритах и язвенных болезнях желудка или 12-перстной кишки тоже противопоказаны такие диеты. Взагали, Вы правильно сказали, чего только не придумают. Угу. Будь-який продукт, люди едят, лишь один продукт и называются диетой. Угу. Картопляная диета. Ортопля очень калорийна, но uh -huh. все ж таки такая диета ⁇ має місце? Расскажите про нее. А, есть такая диета? На самом деле похудение при такой диете а, очень спорный вопрос. Почему? Потому что действительно она калорийная. И э, диета картофельная прежде всего основана на молодом картофеле. А наш народ понимает это так, что если картофельная, то можно кушать старую картошку и пюре, и жареную и так далее. Естественно, это ошибочное мнение. Смаженную щи из с мясцем, так? Да, да, еще и с белком в сочетании. Это однозначно неправильно. Картофельная диета прежде всего основана на молодом картофеле и на определенном количестве. То есть э, там берется полтора килограмма картофеля, И это количество разбивается на 5-6 приёмов пищи. Вот, но сюда не входит жареная картошка. Картошка однозначно. Это или отварная молодая картошка, или же э запечённый картофель. Вот, неочищенный, в кожуре. А что до схуднения на кашах? Например, рисовая каша, гречана, вівсяна, возможно. Угу. Який недолік і та переваги цих дієт? Багато хто худне за допомогою каш. Угу. Эти каши э, полезны прежде всего тем, что они очень хорошо чистят организм, э, прежде всего рисовая каша, рис. Он выводит… Зазвучайный белый рис, который мы все споживаем. Да, белый рис, да. Он выводит лишнюю воду из организма и соли, э, но в чем опасность? В том, что поскольку он выводит и воду, и соль из организма, он может выводить и полезную соль, такую как калий. И э, это может приводить к проблемам с сердцем, прежде всего. Поэтому на ней не рекомендуется сидеть более трех дней. Это раз. Я бы вообще не рекомендовала на ней сидеть. Гречневая диета э, плюс в чем? В том, что это недорогая диета, поскольку гречневая каша стоит абсолютно недорого. Э, да, есть абсолютная Абсолютный плюс в том, что есть микроэлементы полезные в гречневой каше. Она хорошо влияет на организм, мы не чувствуем чувства, нет чувства голода, но в то же время, опять же, она чистит хорошо кишечник наш, да? Вот, и поэтому долго на ней сидеть нельзя, в больших количествах ее есть нельзя. И все-таки есть еще такой минус у нее в том, что она быстро надоедает. Так, монотонность, ежи, это ужасно, да, да. особенно если после сложного рабочего дня хочется порадоваться себе каким-то своим шматочком. У нас только угу. гречка, только рисовая каша. Да, Дуже так и есть. И у меня были случаи с клиентами, что сидели на гречневой диете и срывались ну, буквально через полдня, потому что гречка надоедала, уже не могли ее есть. А что до овсянки? Овсянка тоже очень полезная каша, она содержит огромное количество микроэлементов, витаминов полезных, э, очень хорошо влияет на организм. Это, наверное, одна из вот этих диет, если мы говорим о кашах, да, это вот одна из наиболее полезных диет. Если уже таки хочется, то овсянка – оптимальный вариант. Но, опять же, она э, дает очень много энергии, э, углеводов, да, сложных, но она абсолютно не дает нам белка. і нау стар на останок, Аня, поради нашим глядачам. Uh -huh. Все ж таки, новорічні свята підходять до кінця, і треба розвантажити свій організм. З чого почати, як перейти до здорового харчування? Е, uh, починаємо з, ну, прежде всего, е, з нормального количества води. То есть мы берём хотя бы 1.5 л воды. плюс убираем хотя бы сладкое, да, сладкое, мучное, картофель, белый рис. І стараємося все-таки, якщо ми на Новий рік готуємо блюдо, якщо це майонез, ми його запросто можемо замінити сметаною. и сделать альтернативное блюдо и не менее вкусное, и в, тем же, в то же время уменьшить колораж общий. И все-таки стараться не употреблять большое количество алкоголя, насколько это возможно на Новый год. Вот. И стараться все-таки после не продолжать питаться в том же духе, а слегка колораж себе уменьшить. Я вам дуже дякую за корисні поради. Нагадаю глядачам, що сьогодні у студії у нас была диета Анна Коваленко. Сразу ж після сюжету дуже цікавий мастер-класс, тоже не пропустіть. Вчасна людина носить із собою тягар минулого і переймається щодо майбутнього. Цим грішить буквально кожен з нас. У результаті цього людина самостійно вводить себе в стрес, який переходить у глибоку депресію. У людини не все складається так, як вона хоче, тому виникає незадоволення життя. Дуже часто ми маримо про майбутнє, живучи у своїх мріях, та розчаровуємося ще більше. Вихід один навчитися жити тут і зараз, отримувати задоволення від дрібниць та вміти знімати напругу. Мы все очень сильно напряжены. Мы все очень сильно, ну, как бы вот как белки в колесе работаем, не останавливаясь. Йога учит и напрягаться, и расслабляться. Учит останавливаться. Люди, которые приходят и у которых ум сильно скачет, они думают, «Господи, когда же следующая асана? Ну, когда же следующая асана?» но потом когда они понимают что необходимо жить в точке здесь и сейчас и погружаться в, именно в эту асану полностью отдаваясь как будто бы это последнее мгновение твоей жизни то Просто они обучаются именно этому моменту проживания в точке здесь и сейчас. То есть вы начинаете дышать, вы начинаете концентрировать свое внимание на дыхании, и как бы через дыхание вы попадаете, успокаиваются эмоции, успокаивается ум. Очень важно достигнуть гармонии с собой и с внешним миром. Есть еще такой принцип «Ахимса не навреди». Да, то есть это очень-очень тонкая грань между насилием и усилием. То есть в йоге вы должны двигаться в асане. То есть асана, она хоть и называется статичной, но вы все равно как бы внутри этой асаны асаны, двигаетесь. То есть вы вот как в жизни, да, то есть мы ставим цель, мы знаем, как надо. Вот асана, мы знаем, как надо. То есть дается какой-то теоретический блок, вы знаете, как надо выполнять, но у вас не получается. Но вам вы движетесь к цели. Вы входите как бы в асану, в тот, ну, то есть насколько вы можете и вы через небольшое усилие двигаетесь, двигаетесь, как бы к этой цели. Ось несколько вправ, которые поможет вам снять напругу. Изучим с вами еще один комплекс. Можно начать этот комплекс с релакса, поэтому мы ложимся на пол. Когда мы опускаемся на пол, то очень осторожно округляем спинку. Позвоночник за позвоночником укладываем ногу выпрямляем ножки. Ладошки в замок. Делаем глубокий вдох. Потянулись. Как бы пяточками мы тянемся в одну сторону. Ладошками мы тянемся в другую сторону. Мы дышим животом через нос. Глаза закрыты. Через каждый выдох мы отпускаем напряжение в теле. Мы переводим внимание на ноги, расслабляем пальцы стопы, голень. Стопы вместе, ладошки вдоль туловища. И сам комплекс выглядит таким образом. Носочки на себя, делаем глубокий вдох. Потянулись с ладошками, вытянули позвоночник, пяточки тянутся в одну сторону, ладони тянутся в другую сторону. Делаем выдох. Мы поднимаемся мышцами живота без рывка. Выдох. Садимся ровно, таз раскрыт, делаем вдох, ладошки идут вверх, выдох, опускаемся вперед, животом ложимся на бедра и раскрывая таз, лоб тянется по ним, опускаемся и дышим, делаем вдох, выдох. Ничего страшного, если у вас не получается, вы можете просто округлить спинку, расслабиться и просто отпустить напряжение. Позвоночник при этом хорошо розслабляється і отдыхает, релаксирует. Живіть у гармонії із всесвітом та мисліть позитивно. І тоді переконаєтесь, що життя і справді покращилось.